Вас приветствует сеть печных магазинов «Прокамины». Меня зовут Владислав, и сегодня у нас в гостях коммерческий директор завода НМК Жеглов Артем. И сегодня будем протапливать печь «Сибирь-12». Небольшая пометка, у нас было обращение по поводу оседания сажи на стекле у печи «Сибирь-12». Сейчас протопим и, соответственно, посмотрим, как что делается. Вам слово. Добрый день, дорогие друзья, добрый день, уважаемые коллеги. Спасибо за приглашение в Ленинградскую область. Шикарное пространство, где мы можем потестировать, в том числе и наши стальные печи камина «Сибирь». Действительно, вот прочитали комментарии, да, на YouTube, были не совсем, как бы не было полного понимания, почему так происходит, поэтому вот было такое предложение записать видео о том, как правильно топить стальную печь камин «Сибирь-12», потому что данная печь у нас разработана еще в 2015 году. Она зарекомендовала себя как высокоэффективный отопительный прибор, одно из преимуществ которого является как раз вот уникальная система чистого стекла на тот момент. Да? И за этот период времени мы не получали таких вот негативных отзывов. Может быть, где-то что-то неправильно клиент производил какие-то манипуляции. Вот поэтому сегодня пробежимся по основным этапам, и вот начнем мы с того, что в данной вот ситуации у нас получается, мы печь распаковали, ее установили, и в идеале нужно провести первую протопку либо на улице, либо в хорошо проветриваемом помещении. И сейчас мы эту протопку в бережном щадящем режиме будем производить. Также вот хотелось бы обратить внимание всех покупателей потенциальных, да, вот на вот это руководство по эксплуатации. Оно находится в каждом изделии, и прежде чем устанавливать изделие, прежде чем его эксплуатировать, прочитайте, пожалуйста, его несколько раз. Там очень подробно все расписано, и мы, как вот производители, рекомендуем и настаиваем, чтобы оно было прочитано, в том числе и монтажниками, которые устанавливают подобные печи камины. Ну, приступим к растопке. Друзья, мы приступаем к первой протопке данной печи камина. Обращаю ваше внимание на то, что первая протопка производится в щадящем режиме. Когда мы закладываем в топочную камеру 2-3 полена сухих березовых дров, и после этого краска наша термостойкая принимает все свои окончательные свойства. Такой режим необходимо выполнять в течение 1,5, максимум 2 часов, и желательно сделать 1-2 таких протопки. Чтоб лучше запечь эмаль. Приступим? Приступим. Сначала заложим немного щепы вниз и сверху пару полежков. Да, при этом можно что-то напевать мелодичное. Это улучшит наше горение. Конечно. Соответственно, для растопки используем газовую горелку. На самом деле можно использовать и обычную бумагу, просто здесь для ускорения процесса мы используем газовую горелку. Проверяем, чтобы шибер был открыт. В нашем случае это именно так. И так как огонь схватился, можно закрывать топку. И так как протопка щадящая, немного открываем подачу воздуха именно на стекло, не открывая подачу воздуха на колосник. Да, вот это вот очень важный момент. Здесь есть такие две заслонки. Это заслонка у нас чистого стекла. Мы ее открываем либо немного, либо чуть-чуть побольше, да, регулируя. Заслонка подачи воздуха колосниковая, она полностью закрыта в этой ситуации. И вот смотрим, как это все у нас сейчас происходит. Думаю, дадим насладиться огнем и отойдем пока в сторону.
Прошло полчаса, идет все еще процесс полимеризации краски. Как мы можем видеть по шамотным плитам внутри, они у нас еще не обгорели, так как печь все еще не вышла на рабочую температуру. Прожигание мы производим в щадящем режиме, чтобы эмаль запеклась равномерно и, как сказали уже по паспорту, правильно. Еще стоит отметить, что выходили вот буквально недавно на улицу, ну, подышать, так сказать, свежим воздухом, зашли, и явного запаха от прожога эмали мы не наблюдаем. Ну, продолжаем следить за печью и посмотрим, как у нас все запекется и как горит печь. Наслаждайтесь. Что-то еще хотели сказать? Да. Еще важный момент про дымоход. На улице у нас сейчас дождливая погода, разница температур, и вот это вот внутри сажеобразование, которое, да, вот на шамоте, да, и частично может на печи быть, ну, на внутренних стенках топки. Из-за потевания стекол? Из-за потевания стекол, которые, да, вы могли наблюдать. Это вот как раз история о том, что есть вот такая вот разница температур. Поэтому на это тоже нужно обращать внимание. И как бы это естественный, скажем так, процесс. Мы будем наблюдать дальше. Мы намерены, ну, как бы протопить сегодня печь до 2 часов. И, ну, вот в конце уже будем тогда делиться с вами результатами. Итак, у нас прошел сейчас ровно час после того, как мы затопили печь. Вы видите, что процесс обжига, он идет. Что мы заметили? Заметили то, что усилился запах. Ну, как бы и есть такие видимые уже испарения, да, которые на камеру, наверное, мы не сможем уловить, но они вот визуально, глазом мы своим это видим. Это нормальный процесс полимеризации идет. Главное здесь не перетопить и не перегреть данную печь. Сейчас мы вот, Влад будет докладывать, да? Еще одна полежка. Но он это будет правильно делать. Обратите внимание, как он открывает дверку, да? Ждем, пока выровняется температура, давление выровняется. То есть, когда воздух заходит достаточно, в топку можно уже открывать дверцу. И, соответственно, ложить еще одну полежку. Сверху как-то уложим. То есть резко, рывком открывать дверку не нужно. Продолжаем процесс запекания эмали. Итак, друзья, прошел 1 час 40 минут с момента нашей первой закладки. Мы сейчас видим, что дрова уже догорают, и на этом этап запекания эмали можем прекратить. Первый раз у нас, соответственно, запекается эмаль в щадящем режиме, как мы уже до этого говорили. Поленья уже догорают, сейчас они догорят. И я так полагаю, нужно печь подождать, пока она полностью остынет до комнатной температуры, и потом уже ее можно эксплуатировать в стандартном режиме. Правильно? Абсолютно верно. И вот от нас рекомендация, как от производителей, выдерживать интервал между первой и второй протопкой в 1 сутки. То есть это даст полностью краске полимеризироваться и сохранит наилучшие свойства этого отопительного прибора. Ну и давайте подводить итоги. Как мы видим, после запекания эмали в щадящем режиме, это нужно отметить, при малом, скажем так, количестве кислорода внутри топки у нас немного осела сажа на стекле. Но без этого никуда, так как интенсивность горения минимальная. И чтобы у вас не возникало таких проблем, точнее, как мы боремся с этими проблемами, средства для очистки каминных стекол от ауры, и, соответственно, чтобы наш дымоход не засорялся, так как в режиме длительного горения много сажи не догорает, она вся оседает в дымоходе, мы рекомендуем использовать такой порошочек для прочистки дымохода. Да, друзья, пользуйтесь обязательно специальными средствами для очистки как дымоходных систем, так и для очистки стекол. Это залог успешной работы и вашего эстетического наслаждения. Еще бы хотелось добавить то, что в обязательном порядке при выборе отопительного прибора, абсолютно любого, пользуйтесь услугами сертифицированных монтажных организаций и обращайтесь к профессионалам. Вот есть наши партнеры, к которым вы можете обратиться и которые вам подберут наилучший и оптимальный отопительный прибор. Это сэкономит вам деньги, это сэкономит вам время, и они вам дают гарантию. Да? Конечно. Гарантия от производителя и гарантия от нас, как от продавца. Соответственно, приходите, будем вас ждать в сети розничных магазинов «Прокамины». Ставьте лайки, не забывайте про колокольчики. С теплом для вас, Владислав и Аура.